Так, у нас, добрый день, у нас такая проблема. Значит, купили мы автомобиль, чудо китайской техники. Это омлет черри. Предыдущий хозяин жахнул собаку. Понятно, что радиатор тут, походу, я думаю, не пробит, но все равно менять надо. Но это мы сейчас не об этом. Видно, менял поперечную перекладину, которая под радиатором находится. Или, может быть, старую ставил, непонятно. Обнаружили, что на одном болту. Второй болт попасть очень тяжело, лонжерон пустотелый. Это видео для полных чайников, потому сами доходим до своего, может кому-то надо будет, потому что мы сами доходим до всего. Снимаем бампер, как ее закрутить, как закрутить этот болт. Так просто не попадешь, потому что он там сдвигается. Значит, что надо сделать? Надо снять бампер. Сами придумаете, как у каждой машины индивидуально там снимается, что может сам уже менять. И в лонжероне имеется вот такая хренья. Вот перни, он сзади, вот он не закрученный. Как с этой стороны не закрученный, так же и с той стороны. Закрутить надо обязательно, потому что он вроде держится, но машина при поворотах, в движении у него начинается туда-сюда, то есть нету такой плотности машины. Сейчас мы его закрутим. Попробуем. Так, обязательно солидольчиком смазываем. Просто обязательно, потому что тут всякая гедота. Вот сюда. Вставляем сюда и крутим. О, да? В чем тут прикол? Потому что зачем надо было снимать бампер? Вот эта штука, с течением времени подржавеет, и гайка, которая там она квадрат, она просто разъезжается и все, и вращается вместе с резьбой, вместе с болтом. И вот можно тут поджать вот так или держать, если она отъедет. Вот в чем было. Потому что невозможно было закрутить сам болт из-за вот этой фигни. Сейчас мы закрутим и вам потом покажем. Вот. Для тех, кто купил такие автомобили, не новые, 5, 7, 10, 20 лет. Для кого-то, может, это первый автомобиль. Мой вам совет. Убедительная просьба. Купите набор ключей. Любых. Головки, чтобы были. Иначе у вас будут офигенные проблемы. Вот это, потому что другой раз ищешь ключик какой-то. Нету. На станцию гнать каждый раз, чтобы прикрутить какую-то гайку. Тоже такие машины в основном покупают люди бюджетом и сильно большим семейным. Так, вот мы уже закручиваем. Сейчас мы подтянем. И будет у нас счастье. И он обходился. Но я его перед этим уже подогнул, потому он сейчас не обходится. Раньше обходился. Он здесь не приваренный, просто находится в таком седле. Она с возрастом, со временем отгнила. И, ну, удалось нам затянуть. И это очень хорошо. То же самое мы будем делать с другой стороны. Потому что я не знаю, почему он. Видно, ему было впадлу снять бампер и затянуть. Затянул как мог и бросил. Вот так. Я имею в виду предыдущий хозяин, дай бог ему здоровья. Так, значит, еще раз говорю, что наше видео, оно для полных чайников, таким как мы сами являемся. Да все приходится доходит своими руками, этого нету. Вот эта балка, снимай отсюда. Вот эта балка.
Здесь мы закрепили. Вот. И вот было прикручен один, здесь добавили. Здесь по ходу. Вот прикручен один, прикручен средний. Этот не прикручен. Потому он у нас болтается. Здесь вот можно. Но здесь он усложняется у нас. Потому что если там просто он не укрутил, здесь он скотина. Пробовал, наверное, выкрутить, и в него обломался болт. Все, и туда никак не высверлить. Вот мы тебе покажем, как может туда столкнется с такой проблемой. Что мы будем сейчас делать? Открутили же опять же таки бампер. Опять же таки лонжерон. И вот эту вторую штучку, дальнюю, вон тут. Сейчас мы ее разогнем. Там мы с той стороны мы ее держали, с этой стороны надо будет ее разгинать. Мы ее разогнем, достанем оттуда квадрат с резьбой и с тем обломанным болтом. И покажем вам, что будем делать дальше. В чем еще прикол? То есть берете вы обыкновенный болт, если у вас нету специального, он должен быть. Если вам повезет, как нам с той стороны, да, вы можете попасть таким болтом. Сейчас это довольно сложно, потому что квадрат, который здесь находится, он сдвигается постоянно. И вкрутить его это надо. То есть, что мы сделаем? Мы сейчас сделаем с него практически заводской, такой, как он должен быть. Если вы видите, вот здесь, обратите внимание, он заточен, он острый. И не острым попадать, то есть отвертка входит сюда. Видите, потому что отвертка, она острая. Вот она вышла, видите? Болт, соответственно, надо выставлять. Здесь яма неудобно, попадаешь, угадываешь. Сейчас мы просто заточим этот болт болгарочкой на станочке. И все. И покажем вам, что будем делать дальше. Видите? Вот посмотрите. То есть я пытаюсь его попасть сюда. Никак, уже отверткой. Немножко сдвинулась, точно не могу попасть. Деформация пошла. Оно двигалось, балка эта. Потому не угадаешь. Сейчас я вам все покажу. Вот такой был болт. Сейчас я вам покажу, какой мы вставим туда. Все, вот мы его заточили этот болт. Да, у нас был похожий, хотел показать. Он был обыкновенный. Это мы тоже заточили. Вот, заточили. И теперь вставляем сюда. И немножко туда-сюда, туда-сюда, туда-сюда. И без проблем мы его вкручиваем. Все. Дальше покажем, вкрутим и покажем. То есть он вкручивается, все нормально, без проблем. Все, вот мы закрутили. Слава Богу. Вот она. Вот она и вот она. Значит, закрутили этот плотненько. Там резиночки. Это плотненько подзатянуть. Там резинки. Так что тяните хорошо. Теперь наша машина не будет так болтаться. Не будет как холодец. Все, на этом мы пока все. Что-то поломается, еще вам снимем. Еще покажем.